Тутаевский район активно участвует в программах благоустройства дворовых территорий. В этом году для ремонта были запланированы 6 дворов, но в итоге получилось 8, благодаря поддержке региона и активности жителей. Глава района Дмитрий Юнусов проконтролировал ход работ, отметил активность жителей и готовность к сотрудничеству управляющих компаний. У нас этот год просто год благоустройства. Очень много дворовых территорий попало в этом году. 8 объектов всего на территории Тутаева, Тутаевского района, из них 6 в городе и 2 в поселок Фоминское. Я очень рад и благодарен на самом деле нашим службе заказчика, которая сделала в свое время на проектную документацию, отработал все вопросы с жителями. Мы провели голосование, но также благодарен и жителям за активность, за то, что действительно качественно подходит к вопросу подготовки документации, голосуют и поддерживают нас в реализации данного проекта. Поддержка очень важна. Потому что только ориентируясь на какие-то положительные отзывы, на положительную обратную связь, мы принимаем дальнейшие решения и благоустраиваем дворовые территории. Так вот, сейчас мы находимся по адресу моторостроителей 87. Работы по графику должны были начаться 1 мая, начались раньше. По графику должны закончиться 30 июня, закончиться раньше. Уже на следующей неделе подрядчик выйдет, подготовит к асфальтировке. Дальше по погоде смотрим, будет асфальт. Также полагается высадка деревьев, уборка мусора и так далее. И тут я, конечно, прошу всех жителей подключиться к этому вопросу. Проведем субботник с приглашением управляющей компании. Также работы начались по Советской 20 и Комсомольской 121. В плане в ближайшее время Роза Люксембург 5860 и проспект Победы 28. Это у нас такая бонусная территория, которую нам предоставили по решению губернатора дополнительным финансированием на Тутаевский район. И в парке отдыха у нас в этом году появится новая детская площадка, большая. Уже в июне мы ее увидим. Поэтому достаточно много разных объектов. Мы ежедневно на них бываем, общаемся с жителями, на контакте с подрядной организацией. Я уверен, что все будет выполнено качественно и в срок.